Было страшно. Комната номер 1. Это такие классные обои, мягкие. Не помню, вы собирали все по чуть-чуть, и люстры эти Да, кидали, да, обои да, мы как-то да. И собирали. вот Получилась очень красивая, уютная, милая комната. надежно. Первый раз, когда мы с Андреем встречались, мы с ним обговорили, я ему сказала, что я люблю, чтобы миллиметрик к миллиметрику. На кухню приезжал замерщик, посмотрел, говорит: ой, ребята прям супер молодцы. Он, кстати, без них это говорил. Особых критериев я не ставила, но у меня было главное условие: я удаленно от Москвы, и мне нужно было, скажем так, удобную компанию, которая возьмет максимум работ на себя. Я честно хочу сказать, когда в первый раз мы посчитали смету с Андреем, да, и он сказал мне, перечислить нужно 50%, но это 460 тысяч. Мужчину, которого я не знаю, было страшно. На что муж мне сказал: что ты так переживаешь, мы квартиру купили, у нас получилась большая скидка, закроют нас на эти 400 тысяч, она же уже выросла на эту сумму, что ты так волнуешься? Сын сказал: мама. Я зашел, мне показалось, я в гостинице. Я говорю: почему? Он говорит: не знаю, все какое-то крутое такое. Здесь мы делали перепланировку. Не было вообще стен, построили стенку, и получилась кухня и гостиная в одной зоне. В этой ванной комнате есть одна особенность. Нам надо было вписать стиральную машину вместе с раковиной, поэтому было принято вот такое решение: каменная столешница и плюс, конечно же, шкафы. Это наша спальня. Мы также здесь строили стеночку. Получилась очень красивая, уютная, милая комната. Надежно, Надежно. надежно, да, прям надежно. И не хочу сказать, что прям я там рекомендую, чтобы это не выглядело как реклама или что-то еще, а вот надежно, надежно.